Сейчас позвал ассистента Валеру. Здравствуйте. Он мне поможет показать. Мы видим расслоение. Уже расслоение. Вот, тут уже нужно менять. Сделай еще чуть посильнее. Вот оно пошло, вот оно. Тут замена. Значит, сейчас мы отписываем по подвеске. Дальше спереди меняю щитки тормозных дисков. Вот эти вот дребезжащие. Ставлю щитки аналог Вика. Не стали брать оригинал, он стоит в 2 раза дороже, а ходят они столько же. В данном автомобиле удалять их не посоветую. Машина мощная, человек быстро ездит, достаточно быстро. Поэтому их функция ему будет необходима.